Если о тебе говорят гадости, это не всегда потому, что с тобой что-то не так. Чаще всего это потому, что в человеке слишком много зависти и боли. Когда человек унижает, цепляет, обесценивает или пытается ранить словами, очень часто он показывает не твою слабость, а свою внутреннюю боль, свои страхи, свою пустоту, которую он прячет за злостью, ядом и колкими словами. Запомни, чужая желчь — это не твоя правда. Не принимай все близко к сердцу, не позволяй чужому яду касаться твоей души. Пусть слова остаются словами, а ты оставайся собой. Не бери чужую зависть на свой счет. Сохрани это видео, чтобы помнить об этом в нужный момент.